Всем привет, с вами 2600. И извините то, что вот сегодня нет никакой музыки, все такое, как в прошлых видео. И у меня было, кажется, только совсем одно видео с музыкой. И сегодня я хочу вам рассказать о моей обновленной куколке Рапунцель. Да, вы не ожидали. Я ей... То есть я посмотрела у одной девочке видео как распутать волосы и это мне очень помогло смотрите она сначала сказала вот у меня такая куколка рапунцель то что надо сначала помочить волосы, слушайте потом их как бы нормально еще расчесать потом взять какой-нибудь, например, детской, детский шампунь или любой шампунь. Ам, нормально так у нее прочесать, все такое. Потом это все смыть. И дальше идет гель для душа или бальзам для душа. Ну, сами поняли нужно сначала сюда, а потом, ну, äh, делать, короче, такие движения, чтобы у нее были такие волосы в бальзаме или в геле. Дальше, не смывая, äh, снова про, ну, расчесать, короче, волосы расчесать до, того, до той степени пока э, волосы по-моему пока волосы не будут проходить уже нормально и это у меня получилось потом надо смыть э, если пока что ничего не получилось надо поддержать под кипятком и несколько не, ну, не поддержать а пройти действие сначала кипяток расчесать волосы кипяток расчесать волосы и так несколько раз и потом я посмотрела у, у... другой девочки видео а... как а... покрасить полосы кукле и не получилось это так я выбрала второй способ это пастелью вот мне он очень понравился моей куколки сейчас стали розовые волосы, потому что я сначала хотела сиреневые, но в пастели такой не было. Потому что у меня была небольшая коробочка пастели. Вот. Дальше я уже сама придумала, но ну не сама, тоже посмотрела видео и сделала куколки лавок. У меня получилось вот так. Странно, да? Ну, я буду, когда я, играть в куклы, да, я еще играю в куклы. Мне пока что всего лишь 9. Это нормально для моего возраста. Так. Эм, тоже увидела одной девочки. Она сделала два а Первый поделки эм, подделки туралей или туроляй, без разницы. Вот. Эм, один глаз вот закрытый, второй глаз открытый. Ну вот так. И... Или вот так. И... Короче, вы сами поняли. Вот. Дальше тоже сделаю еще один ООК, но мне он не очень понравился. Потом, смотрите, у меня такая история. Сначала я хотела сделать нормальный ООК, как вот тут вот, ой, моих подделок, если вы видите, вот, короче, вот там, вот тут, на этой полке, там три Фрэнки поддельные, Дракулаура поддельная, ну, даже четыре Фрэнки, ну, это без разницы. Так, я сделала еще один, последний урок, если мне еще появится подделка, то я тоже ей сделаю и вот, сначала, блин, я забыла свою мысль, которую хотела вам сказать. Ладно, сначала я нанесла этот э, атитон, или как там он называется, короче, с... вода для снятия лака, все такое. Потом мне все это размазалось. Я взяла один э, э, ватный диск. Тоже тут налила тонны, Потом на само лицо куколки от И у меня просто вот ужас было а, Всякая размазня. Много черного. Потому что у нее правда были такие ресницы чернущие просто. И глаза вот такие вот широченные. И вы смотрите, даже еще след остался. Вот. Вот это вот. Я потом закрасила вечером э -э, бежевым цветом, и я как-то смешала э -э, оранжевый с белым. Вот. И у меня как-то так получилось, только теперь у нее видно, что как будто у нее ежок на лице. Тем более на глазах. Ужас. Потом я раскрасила губы. У меня получилось как как не знаю у кого, это у нее как будто бы, наверное, очень страшнее. Как будто бы такой клоун, ну, клоуны, да. Так. Который... И у них вот такая улыбка, если вы смотрели Андрея Нефедова и там, школа блогеры там в одном видео я совсем недавно смотрела у него вот такое лицо эм, его белка просила делать какую-то страшилку с клоуном и тут у него подчерки всякие красные вот. Ну, кто смотрит и Фёдоров. и и кстати ставьте лайк кто смотрит не Фёдова. так потому что у него очень много подписчиков и также вот. Ужас. Сначала я сделала лаком у нее глаза. Потом уже краской. Потом уже все такое. Потом... Короче, ужас. Но мне она очень нравится. Вот такой. Я сейчас немножечко поиграла, когда она спит, можно сделать вот. То, вот так, как будто она спит. А когда просыпается, вот... Ой, вот так спит так. Не спит вот так. Короче, у нее развоение личностей. Да. И если вам понравилось, ну, мне больше всего из этих частей понравилось волосы и покраска волос. Если, если вам понравилось тоже волосы и покраска волос, то ставьте пальчик вверх. Вверх. Да. И если вам еще понравилось это видео, я не знаю как, может там есть у нас критики какие-нибудь, то если вам понравилось это видео, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. У меня там всего лишь два подписчика. Пожалуйста, прошу, умоляю вас. Ну а сейчас всем пока.